Добрый день, милые прекрасные девушки! Рада приветствовать вас в новом дне. С вами Юлия Бахтина, и мы продолжаем наш марафон «Искусство влияния без слов». Я уверена, что за это время, пока мы отрабатывали с вами состояние, внешний вид высокой статусности, вы преодолели и прошли через ваши страхи, стали более уверенными, стали более сильными. Ваш внутренний стержень, уверенность в себе усилилась в разы. И теперь мы переходим в новое состояние, так как если вы застрянете в состоянии высокой статусности, то в нем на самом деле очень легко застрять, потому что оно приносит очень много позитивных результатов. Вас уважают, вас обожают, вам подражают. И вот это вот состояние высокой статусности, в котором очень много на самом деле сексуальной энергии, оно дает много плюсов. Но здесь есть один маленький, но очень существенный минус. В высокой статусности нету эмоций. Я припоминаю твою реакцию, когда ты первый раз увидела центр по подготовке. Она была значительно более бурной. Люди быстро привыкают к хорошему, да? Я не вижу смысла показывать эмоции на людях. Дом красивый. Где моя комната? А наши эмоции, они окрашивают нашу жизнь яркими красками. Поэтому сейчас пришло время перейти и изучить другое состояние, которое как раз будет помогать вам разукрашивать вашу жизнь эмоциями. И это состояние девочки. То есть теперь с сегодняшнего дня вы превращаетесь в маленьких девочек. Вы вспоминаете, какой вы были, когда вам было 5-6 лет. Вы смотрите на маленьких девочек, как они себя ведут, как они себя проявляют, и вы учитесь у них. И, как всегда, мы начнем с внешнего вида и в первую очередь с прически. И сегодня вы будете очень сильно преображаться. Я надеюсь, что вы последуете моим рекомендациям. И ваша задача теперь от строгой прически, которую мы носили до этого несколько дней, на протяжении 2 недель, да, то есть из вашей прически ракушка, вы теперь распускаете ваши волосы и закручиваете их в кудряшки. И если у вас волосы короткие, как у меня, то у вас есть возможность прикупить длинные волосы такого же цвета, как ваш натуральный, и, соответственно, удлинить. Нужно волосы нарастить. Мужикам охота потрогать что-нибудь и кроме задницы. Нормальные волосы, все с ними в порядке. Эбби, хвостик уместен только в тех случаях, когда ты управляешь бульдозером или выносишь мусор. Ни то, ни другое не возбуждает. Ну разве это я должна вызывать его эрекцию? Лучше он сам. Заткнись. То есть ваших мужей сегодня ожидает огромный сюрприз. То есть они придут, а их ожидает другая, новая, интересная женщина. Это вы же, но для него это будет новая женщина, которая будет вести себя по-другому, которая будет проявляться по-другому. И эти детали мы разберем в последующих занятиях. А сегодня для вас задание сделать кудряшки на ваших волосах, удлинить ваши волосы, если они короткие. Если они очень короткие, подумайте, что вы можете сделать. Возможно, вы приобретете парик с длинными волосами и предстанете перед вашим мужем вообще в новом образе. Попробуйте. Это в первую очередь игра для вас, потому что новый образ даст новое состояние, новую эту игривость, которая очень важна для нас, больших уже девочек. И наша задача эту игривость возродить, потому что, к сожалению, у многих она теряется из-за забот, из-за проблем, из-за суеты и так далее, и так далее, и так далее. То есть наша задача теперь эту игривость вернуть. И первым шагом для этого будут ваши кудряшки и ваши длинные волосы. Расскажу немножко по поводу длинных волос и светлых волос. Если вы обратили внимание, то мужчины очень часто и активно реагируют на блондинок с длинными волосами. И многие женщины не понимают, почему мужчин тянет на блондинок. Почему? Да? Длинные волосы как бы понятно, это более женственно. Но почему блондинки, почему не брюнетки? Есть такой момент чисто психологически, когда у женщины светлые волосы, еще и длинные волосы, то она выглядит очень женственной и нежной. А такую женщину хочется опекать и обожать. То есть получается, что блондинки с длинными волосами рождают в мужчинах это состояние мужественности, состояние силы и мощи,
Поэтому на уровне биохимии срабатывает их внимание к блондинкам. Хотя с точки зрения физики, именно цвета, да, с точки зрения физики, здесь есть некоторый такой подвох, я бы сказала. Считается, что женщины с длинными волосами, вернее, не с длинными, а женщины со светлыми волосами, из-за того, что они отражают солнечные лучи, являются менее интуитивными и более рациональными. В отличие от женщин с темными волосами, его темный цвет поглощает всю солнечную энергию, и такие женщины считаются более интуитивными. Не знаю, попробуйте, возможно, эта теория работает на вас, понаблюдайте за вашим окружением, но то, что я наблюдаю, похоже, что это на самом деле так и есть. То есть как бы получается, что мужчины попадают в некую ловушку блондинок, вот потому что думают, что они нежные и такие вот чувственные и податливые, а в итоге натыкаются на рациональную и такую разумную женщину на самом деле. Поэтому анекдоты по поводу блондинок, они немножко не соответствуют нашей физике, да, или там законам физики, так скажем. Вот. Но это оставим в сторону, просто чтобы вы знали некую информацию о том, что мужчин тянет на блондинок, потому что блондинки выглядят более нежными, более хрупкими и более женственными по сравнению с брюнетками. Поэтому, если вы блондинка, то вам повезло, да, то есть эти плюсы вы, соответственно, на себе наверняка прочувствовали. Если вы брюнетка и в состоянии попробовать, да, светлый цвет волос на себе, то попробуйте. Если нет, то не надо портить ваши волосы, то обойдитесь кудряшками и длинными волосами. Может быть, в какой-то момент вы попробуете примерить парик, да, светлого цвета, который будет вам подходить, будет вас украшать, и попробуйте ощутить себя в роли блондинки и как блондинка, вернее, как блондинку воспринимают мужчины. То есть у вас есть такая возможность, если вы захотите, попробуйте вот из брюнетки превратиться в блондинку и посмотреть на мир мужчин, да, глазами блондинки. Я думаю, что вы очень много для себя найдете приятного и полезного, которое можно использовать в своей жизни. Поэтому на сегодня для вас домашнее задание. Отращиваем волосы. Если у вас нет накладных волос, то идем в магазин, где можно сейчас приобрести волосы там, от искусственных до натуральных, разной длины, разного цвета. Подбираете цвет близкий к вашим натуральным волосам. И вечером сегодня вы встречаете вашего мужа с длинными волосами, с кудряшками. И делитесь в ваших отчетах, ваши впечатления, как вас восприняли ваши мужья, присылаете ваши селфи с длинными волосами или с кудряшками, или и с длинными волосами, и с кудряшками. Сразу хочу предупредить, что, возможно, не все мужчины будут готовы вот к такому резкому вашему изменению. То есть для вас это будет просто сигнал к тому, что человек более консервативных взглядов, да, то есть он привык к некому постоянству. И вот такое шокирующее изменение заставляет его меняться также. А не все на самом деле мужчины этого хотят. Поэтому проверьте, да, и если у вас возникнет некий конфликт, то вы уже знаете, как себя вести. Мы это прошли на предыдущих занятиях, и вы не будете в итоге обижаться, вы поймете вашего мужчину и в следующий раз будете предупреждать или, так скажем, изменяться постепенно, пусть он к вам привыкнет, да, поэтому мы будем меняться по шагам. Да. Сегодня у нас длинные кудрявые волосы, а завтра мы дополним следующими элементами. Так что жду ваших отчетов и увидимся в следующем дне. До скорой встречи. С вами была Юлия Бахтина.